император Николай II очень любил по ней гулять. Солнечная тропа протяженностью 6 километров. Ее можно преодолеть за 2 часа. Беседка соединила Ливанию и мыс Айтадор. Из нее открывается великолепный вид на парк и территорию санатория Нижняя Арианда. Это здание с колоннами и большими окнами. Оно стоит чуть ниже беседки. Построен в 1948 году по проекту архитектора Инсбурга Здесь очень часто отдыхал прежним и принимал гостей. Несколько раз здесь останавливался академик Курчатов. Сейчас принадлежит в санкторе примет режим духовной Последние ряды небольшая зеленая гора, которая называется Крестовая. Она получила свое название в честь креста, который когда-то на ней возведен по приказу графа Воронцова и императрицы Александра Феодоровны. На наших дней на ее вершине сохранились остатки средневекового сооружения. Следовательно, есть основания полагать, что в средние века на юной был сравнительно горам Айнипола. Его динамский язык означает Святой Николай. Во второй золотистой палате Солнце это храм Марина Святого Архистратина Михаила. Он был построен в сентябре 2006 года. Архистратив сидел без...